И напоследок я скажу, что сейчас мы занимаемся развитием нашего собственного агентства недвижимости «Фаворит», которое профессионально оказывает услуги на рынке недвижимости в городе Пенза. Всем привет! Прошло уже 2,5 месяца с того момента, как мы начали строительство нашей дачи для жизни. И в сегодняшнем видеоотчете я покажу, на каком этапе сегодня наша стройка. Но прежде лайкни этот видосик и подпишись на канал. Ведь интересно же. Лайкнул? Тогда поехали. Напомню, что мы строим одноэтажный классный каркасный дом с плоской кровлей по эксклюзивному проекту, который мы придумали с Александром, и отрисовали сами, так как на просторах интернета той планировки, которая мне понравилась, и собственно проекта дома, я не нашел. Вот. И на сегодняшний момент у нас уже полностью готов каркас дома, утеплен дом. Полностью готовы полы. Пойдем сейчас покажу. Полы у нас будут деревянные. Будем мы, скорее всего, их либо обжигать, либо лаком покрывать. Я думаю, это мы дальше решим. Вот. Вы можете обратить внимание, что мы уже подключили камин. Нашу замечательную печь. И, в принципе, он уже топит для нас. Сегодня мы ее запустили с утра, и тут уже достаточно тепло. Также у нас готова электрика. Практически, за исключением самих светильников, установки самих розеток и выключателей. И еще не собран щиток у нас. На этой неделе мы закончили первую часть разводки нашего отопления. Радиаторы взяли немецкой фирмы Висман, панели. Есть у нас 30 высота сантиметров, 50 сантиметров высота. Систему будем собирать. Отопление будем собирать по двухтрубной системе. Что это значит? Пойдем покажу сейчас. Что означает двухтрубная система? Верхняя труба у нас идет подача воды, нижняя труба у нас идет обратка. С верхней трубы у нас подается в радиатор и выходит уже в обратку сразу из радиатора. Если однотрубная система у нас была бы, то бы у нас подача шла в радиатор, заходил с верхней трубы и выходила тоже бы в верхнюю трубу. Дальше вода, охлажденная в первом радиаторе, уходила у нас в следующий радиатор, там еще сильнее охлаждалась. Дальше, и последние радиаторы у нас были бы холодные. Почему мы выбрали двухтрубную систему отопления? У нее больше КПД, это значит больше тепла и больше денег у нас остается в кармане. Здесь же в стенах у нас идет еще второй контур. Он у нас идет на горячее водоснабжение для наших смесителей. Вот. Они будут работать в случае, если у нас получится решить вопрос с газом. Но мы, ребята, предусмотрительные и сделали вывод для бойлера, который будут работать у нас с электрокотлом. Но я надеюсь, что все-таки с газом вопрос мы решим. Котел мы решили пока что не ставить, так как в летнее время он нам не понадобится. Весной мы можем прогреться камином, а летом будет тепло и без него. Почему мы не стали ставить? Потому что мы надеемся, что мы решим к зиме вопрос с газом. И будем устанавливать уже газовый котел. Систему отопления мы протестировали воздухом. Как мы это сделали? Поставили манометры, опрессовали всю систему, поставили манометры, закачали туда 3 атмосферы воздуха и закрыли. Вот. На сегодняшний день у нас система уже стоит сутки. Сейчас посмотрим, сколько у нас там давления. Покажите, пожалуйста. В этом замечательном помещении у нас будет сауна. Здесь мы решили сделать теплый пол, здесь и в душевой. Для этого установили гребенку под полками.
Сделали разводку в сауну, сделали разводку в душевую. Дальше мы все это дело засыпем и зальем стяжкой. Сверху будет, скорее всего, кафель. Вот, места под полками у нас достаточно много. И опять же мы с моим другом Александром решили, что не надо ему зря пропадать. И сделали там подсобное помещение, где будут храниться ведерки, где будут храниться пылесосы, где будут хранить дровишки. Вот, еще ниша здесь у нас с этой стороны предназначена будет для стиральной машины. Сюда воткнем стиральную машину. Подключение мы уже сделали воды, электричество тоже провели. Я думаю, она здесь встанет прям по месту. Ну и раз уж мы подключили сюда воду, провели, то грех было не провести ее до сауны. Здесь мы тоже сделали кран с холодной водой. Будем пользоваться, буду летом здесь мыть свои кроссовочки. Сейчас ребята закрывают наружные стены, трубы, еще одним слоем ОСП, чтобы у нас все было скрыто. Далее в комнатах у нас будет гипсокартон. В комнатах дальше мы зашпаклюем все это дело и поклеим обои. В душевой у нас будет кафель. Во всех остальных помещениях и на фасаде дома у нас будет имитация бруса шириной 200 мм. Мы планировали закончить нашу стройку к 1 марта. И в принципе сейчас мы выходим на финишную прямую. И сейчас мы начинаем искать счастливчиков, которые понимают, что по той цене, за которую сейчас продают 2-3-комнатные квартиры, можно в короткие сроки построить себе дом. Уже в марте мы готовы начать реализовывать вашу мечту, для того, чтобы уже летом вы могли заехать в свой собственный дом. Делать классные проекты и качественно строить мы умеем. Если вы хотите построить дом, но еще не определились с материалом, с планировкой, со строителями, пишите или звоните мне. Я вам все покажу, расскажу и помогу принять правильное решение. И напоследок я скажу, что сейчас мы занимаемся развитием нашего собственного агентства недвижимости «Фаворит», которое профессионально оказывает услуги на рынке недвижимости в городе Пенза. В описании я оставлю ссылку на инстаграм нашей компании, подписывайся на нее. Там всегда актуальные новости рынка недвижимости, интересные предложения по городу Пенза. Жизнь нашей компании изнутри. И еще скоро мы будем проводить интересные конкурсы с классными подарками, связанными, конечно же, с недвижимостью нашего города. Ставь лайки, подписывайся, задавай вопросы, присылай свои советы. Мы рады любой активности.